А вот мои советы по поводу того, как звучать правильно по-английски. Первое. Вы должны выбрать со своим собеседником правильный pace. Что такое pace по-английски? Темп. То есть, если вы задаете правильный темп для вас, человек обычно будет вас зеркалить и говорить в этом же темпе. Второе. Когда учат певцов петь, им говорят, что звук должен быть круглый и твердый. Да? То есть, нужно говорить to believe, certainly, really. Третье. No rushing. Старайтесь не бежать, это как бы первый пункт повторяется. Четвертый. TH сочетание это не Z. Мы не говорим the car или the house. Это все-таки the car или the house. Пятое. Не надо дергать свою речь. Английскому языку все-таки свойственно довольно плавное, да, когда мы говорим звук. Мы не говорим вот так все не рвем, да, no jerking sounds. Дальше. R это не русское R, это не рива. И это не радио, это river и это radio. Really? Yes, really.